мной Титова Ольга Ивановна, руководитель программы школы юного предпринимателя «Летняя академия», кандидат психологических наук, заведующий кафедрой психологии Сибирского института бизнеса и психологии. Ольга Ивановна, вот расскажите о заключительном этапе, то есть о сегодняшних проектах, которые ребята, то есть, представили. Да, сегодня у нас действительно состоялся заключительный этап нашей программы, где немножко с радостью, немножко с грустью услышали новые бизнес-идеи, которые ребята разрабатывали в течение смены и представили. С радостью, потому что целый ряд из них при некоторой доработке уже может быть внедрен в жизнь нашего края, ну а с грустью, потому что впереди расставание и вот образовательная программа завершена. Хотелось бы отметить, что представленные проекты, они действительно позволят внести какую-то изюминку вот в те сферы, для которых они разработаны, и в сфере досуговой деятельности, и вот в организации каких-то новых туристических направлений в крае. Поэтому рады, что наши ребята что-то новое нам представили. Ну, а вот на ваш взгляд, такой вот, сегодня было представлено 6 работ, да? 5 работ 5 сегодня работ, были вот представлены. Из этих 5 работ, какая вот заслуживает внимания, то есть на ваш взгляд? На мой взгляд, да, заинтересовала, особенно показался интересным проект по организации лазертага, как вот современное досуговое мероприятие, которое действительно может иметь спрос, и проект достаточно обстоятельно разработан.